Здравствуйте. Это покупка с Гербеста. USB шнурок 30 миллиметров имеет длину, даже 26-25. Загнут, это специально загнутый под 90 градусов на или справа, или слева. Там надо выбирать во время покупки. Я специально выбрал, чтобы он ебался в эту сторону, чтобы освободить кнопку. Можно было нажимать. Было куплено, чтобы заряжать телефоны не сильно длинным кабелем своим, не оригинальным, таким. Корпус прорезиненный, и он не скользит. Это один из телефонов. Другой телефон у меня стеклянный, с двух сторон стекло, и оно очень скользит. Положили, сложили, кинули в сумку. В этом кабеле пришлось поджимать вот это место чуть-чуть плоскогубцами, потому что оно было слишком большое и не попадало контактами во время зарядки телефона. Он то заряжался, то не заряжался. Пришлось его сжимать, и он начал нормально. Еще очень длинный выход, очень много места получается.